Добрый день, уважаемые присутствующие. Будем начинать наше общение, нашу пресс-конференцию. Итак, 20 ноября Международное сообщество отмечало Всемирный день защиты прав ребенка. В то же время это уже 21-я годовщина с 1980, 1989 года году была подписана Конвенция ООН о защите прав ребенка. Этот день в Украине, он имеет как бы, свою особенность, это день проводится как день совместных действий в интересах детей, всех заинтересованных и власти, и общественных организаций и граждан. Вот я говорю вам, как вроде день совместных действий, но, наверное, правильно было бы сказать, что у нас весь год должен быть совместным в этом плане. И каждое пятилетие, и десятилетие и так далее. Вот честно говорю, говорю вам, и сам не согласен с такой вот формулировкой. Ребенка нужно защищать постоянно. В этом есть крайняя необходимость. Ну, мы говорим день, в то же время у нас целая неделя будет посвящена празднованию этой даты, будет проводиться целый ряд мероприятий и круглые столы, пресс-конференции, всевозможные события. Я хочу сказать что в этом плане, не могу не отметить и не могу высказать теплые слова в адрес присутствующих здесь представителя ЮНИСЕФ в Украине, госпожи пани Юкия Муку. Вы знаете, в последний раз мы очень плотно работаем с этой организацией, в частности, со госпожой Юкия Муку. Вот последний раз мы виделись в пятницу. И очень, очень даже часто я бы так сказал. Конвенция ООН о правах ребенка есть частью национального законодательства. Дело в том, что наша страна присоединилась к этой конвенции два года спустя. То есть, если в 89-м была принята эта конвенция, мы осенью 91-го года тоже стали членами, стали страной, которая подписала данную конвенцию и теперь любые вопросы, любые законы, которые принимаются в нашей стране в плане детских прав, они обязаны, конечно, в полной мере соответствовать тем положениям, которые заложены в этой конвенции. Выполнение мероприятий, предусмотренных национальным планом действий, в целом позволит чего добиться? Ну, во-первых, детям-сиротам и детям, лишенным родительского попечительства, реализовать свое право на воспитание в семейных условиях и опека, это приемные семьи, это детские дома, дитячие будинки семейного типа. Так, далее, детям-инвалидам реализовать право на получение образования независимо от состояния здоровья и места их пребывания. Детям, которые ВИЧ инфицированный, тоже на оказание всесторонней медицинской квалифицированной помощи, обеспечить также родителям в родильных домах высококвалифицированные консультации и также консультации и осмотр детей, которые ну, родились с определенными отклонениями. Также предусмотрено и заложено в этом плане мероприятий к 2016 году в целом уменьшить на 20% показатель мертворождаемости в нашей стране. На 20% это позволит, конечно, каждому пятому ребенку остаться в живых. Далее, этим же планом действий предусмотрено снизить на треть смертность детей в возрасте до 5 лет. Показатели смертности в указанной мною периоде в возрасте до 5 лет, они все же относительно высоки. Uh, nowadays, I hear that there is ongoing debate about the children's rights in Ukraine, which a sort of misperception about their rights. Зараз тушиться дуже багато дебатів щодо захисту прав дитини на Україні, і наскільки я розумію, деяким людям суть не зрозуміла щодо захисту прав дитини. I А хирда сам при arguing we don't agree with children's rights because it let it allow children to do whatever they want. Even Children can call police on their parents. Іноді кажуть так, що я не погоджуюся з захистом прав дитини через те, що діти роблять лише те, що їм заманеться. Навіть вони можуть подзвонити в міліцію і поскаржитись на своїх батьків. Давайте зараз розставимо всі крапки над і, щоб чітко всі усвідомили, що це невірне сприйняття прав дитини. Права дитини полягають у забезпеченні такого середовища зростання і розвитку дитини, щоб повністю розкрився їхній потенціал. And to them to grow up in a Ми повинні захищати дітей таким чином, щоб діти могли зростати в колі сім'ї.